Отдел вот. что, что ну, Так, пожалуйста, ну, По поводу милиции, если вы хотите услышать. Я... Вас интересует. Но ну, если есть цифры, если вы хотите их услышать, пожалуйста, Однако, будем говорить так, из практики, из работы, где я, конечно, понимаю, пока нет милиционера, то это из области фантастики наказать того же продавца, который у него главная выручка. Все на. Да, люди наказываются, есть протоколы, составляют. Направляются они... работа милиции тоже, как бы так, вы должны понимать, что в первую очередь это превентивный орган, который является службой, которая наказывает, и в первую очередь является и предназначен для того, чтобы людей, как бы так, наказывать. Но должна быть когда и профилактика со стороны, говорить, тех же, в первую очередь, воспитательно работа. То есть где-то здесь мы должны работать вместе, и служба КНДН, и служба участковых работают вместе с теми же преподавательским составом, с комитетом, как и было раньше. То есть где-то развиваться должны те же самые э, дошкольные учреждения, то есть на уровне уже э, детской, э, детского воспитания. Все это должно вводиться в опыт, или, говорить, как это правильно сказать, ну, и до ума той молодежи, начиная с детского возраста то выпивка, он, говорит, как раньше у нас, писали наши поэты, да, что такое хорошо, что такое хорошо. Вот. Ну, если уже, говорит, за этот год, то например, по 156-й по поводу торговли, по поводу продажи пива, только то за два месяца только этого года уже 15 человек, 15 продавцов уже притягивают при к административной ответственности, то есть со стороны их протоколов. Центральный район 9, протокол Ленинский 2, Заводский 1, Корабельный Служба наша участвует в рейдах вместе со, службами по службами по справам детей администрации района, так и знакомы с Если в прошлом году 81 рейд проводился, в этом году пока только 3 рейда, естественно, будем проводить, дальше проводить. Предложение милиции предложение. Ежемесячно продолжать эти рейды совместно со всеми службами и родители принимали в этом участие. Какие-то совместно взрослые уже на заходы по сбережению розыгрыши именно в по защите против противного здоровья, заходы в грудки, в клубе за интересами, допускать их скорочения и ликвидации. Работу проводить в средствах массовой информации значит, проводить рекламу антиалкогольной скромности. Ну, мы, с этой стороны, понятно, я вести э, какой-то э, учет этих несовершеннолетних, которые в силу своей социальной э, бедности, там, положения семьи, значит, сильно их э, постоянно вживая эти алкогольные напои, доставляются Великий вот так далее. Вот то, что я хотел сказать. Олег вот, скажите, пожалуйста, вот с введением, ну, как бы с, с этим законом, что-то дополнительно там как-то вы его обсуждали, что-то у вас будет дополнительно, или это как бы... Я понимаю, что это не касается непосредственно мере, но ну, тем понимаете. не менее, изменения будут ш... какие-то, или как бы работа ваша какая-то как... Что-то новое, на... новое, которое поедет. вы поймите, что если раньше... Вопрос стоял, что милиция реагирует только на продажу алкогольных наркотиков. То сейчас, понятно, функции расширены. Мы, конечно, ожидаем... С расширением функций милиции ожидаем опять привлечения, то есть наших показателей по поводу привлечения к административной ответственности Но опять же, доставлять, привлекать это одно. Но изменить, изменить у человека его отношение к этому, это совершенно... Это другое. Понятно, понятно. Скажите, если да я тогда конкретно просто спрошу, если по советской идут два милиционера, там... Ну, есть, да, у них по службе положено. И видят, что молодой человек э, пьет э, пиво, в горлышко стоит бутылкой, ну, танкам, в 14 лет. И действия такие. Что-то будут делать или продают? Ну, Первое действие это. Что надо? Если он... Да, вот они а будут а что да, делать. Конечно. Не делают, это... Да. Согласно этого закона, это, это, милиция, в первую очередь должна подойти провести с ним минимум профилактическую беседу. Если он понимает, что он, он говорит, нарушает его закон, ну, на том уровне, какой у него есть, его сведут. Он убирает, выбрасывает. Да, он, убирает, он, и... он либо выбрасывает, либо говорит, да, извините, я вот не знал, что так больше не повторится. Естественно, если человек, ребенок или даже взрослый человек, если он понимает свою неправоту и идет, так сказать, на взаимопонимание с, с органами понятное дело, что мы ограничиваемся всегда просто профилактической беседой. Если же человек, э, тот же подросток, начинает э, проявлять какую-то агрессивность, ну, понятное да. дело, что его приглашают в милицию, вызывают в родителей, ну, ну всего а Милиция на улице на это будет обращать внимание? Ну, естественно. Обязан, а да. да. да, а да. А а Обязан. А, конечно, это законно, это ее И второе. Скажите, пожалуйста, как вы смотрите на то, чтобы была горячая линия? Ну, только за. Делается вот то, что о чем я говорю. Мы будем, Ну, рейды это такое дело. Рейды это все знают. Да? А горячая линия для чего? Если вот этот факт, вот, о котором нам директор лицея педагог написала, они зафиксировали факт. но вы правильно сказали, без милиционера очень сложно Вот, Очень хорошо, чтобы была горячая линия, чтобы можно было позвонить, пригласить. кратчайший срок. Милиционер прибывает, есть люди, которые видели, факт зафиксировали, и можно туда что-то делать. Конечно. Нет, ну, можно, Конечно. Я, да, задам вопрос. У нас есть такое подразделение, называется оно участковое. Да. я сделал сейчас вопрос в своем городе. Кто-нибудь знает участкового? Нет. Я пошел в брат в Повальное пьянство, самогон, все, что это поперечным. Нет, не знаю. Сестре. Знай, нет, не знаю. Мы сейчас можем с Юрием просто выйти, сделать экспресс вопрос здесь, вот, на совет. И 80% скажут, мы не знаем своего участкового. Я помню старые добрые времена советские, когда звонок в дверь, открывается дверь, здравствуйте, я снова новый участковый, представился, такой-то такой. Есть какие-то у вас претензии? Нет. Все. Сейчас же можно это сделать просто. Участковый может пройти, просто раздать свои визиты. Я говорю, если одна бабушка не может выйти после 7 часов вечера в подъезд, потому что со второго на третий этаж там в промере собираются какие-то подростки, пьют, сквернословят и тому подобное. Она боится уже люди выйти. Она просто должна взять эту визитку и позвонить этому участкову. Это его обязанность. Но никто не знает участков. И 138 человек в нашем Николае. Это целый пол. Чем они занимаются? Я вот разговариваю с людьми, они говорят, а чем они занимаются? Они с нашего кармана, говорят, Получают зарплату, звания, должности. Тихо, а... Да? Юра, подождите. Это активист нашего движения ⁇ Родители против наркотиков ⁇ Вчера у нас было собрание такое, как бы я ну, пригласил, и я как бы сказал, кто хочет, пойти, пожалуйста. И Юра, я тебе забыл сказать, что наше движение, мы я не вы... выясняем. Не, не то, что нельзя вы говорить, мы не, вы говорить. не, вы не выясняем, выясняем, кто виноват. Я понимаю. Наша... Я понимаю, кто виноват. Можно я? Можно я мы не выясняем, выясняем кто виноват. Вы ну знаете... подожди, ну это ж... входит в функцию участковую или нет? Или это напряг какой-нибудь? Если вы хотите поговорить конкретно о работе в учаску, да, вы можете подъехать к нам на шкалу 37, 35, 37. Я хочу узнать, чем занимаетесь. Я могу вас завести в любую, любой райондел. Вы посмотрите. Да мне не надо в райотдел. я хочу Юра, выйти просто в совет человека. Знаете он, человек? Юра, он, я он, тебя прошу. Не знаю. Мы сейчас после совещания выйдем с вами в пошлам. Юра, и я тебя, и тебя и прошу. У, тех и у работников магазинов. Нет, мне не надо работать. Граждане, которые видят, что вот идет нарушение, он должен позвонить, сейчас он должен взять это на карандаш и потом провести. Юра, сегодня не для этого мы собрались, Юра. Сегодня это впервые, впервые нас, общественников. Подожди. Нет, мы правильно он говорит. Правильно он говорит. Да? Знаешь, как Достоевский сказал? Он говорит, нет страшнее, он сказал, что русский чиновник страшнее, чем черт. Понимаете? Ну это можно. не Юра. Тише. Юра. Все, пожалуйста. Ю... Юра. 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 Тема очень сложная.